Це агресія відсутня, відсутність, відсутня виключно посмішка, радість. Це завжди добро перемагає зло, тому що на цій сцені грають актори і діти. Влаштували нам таку переходить сьогодні в нашому дворі. Ви знаєте, що в покрепці в районі міста Києва я вже отримав не одне звернення з проханням того, що таке буде знаєте, що У них таке, коли а, у них теж з'явиться якась людина, в якій буде найбайдуже майбутнє дітей того району. Сьогодні дуже приємно, а можна у вас питати? А. Самоврядна громада, чули да. таку Плотнікова, ОСН, як ви відноситесь до самоврядування на масиві? Органи самоорганізації населення? Як я відношусь до самоврядування чи так, до, до самоорганізації населення? Я я просто, якщо да. А? Я не не пишу, я Ні, я з задоволенням дам будь-яку відповідь на ваше запитання, але виключно в разі, якщо ми... А, ну це єдине, це просто ми приймаємо так, участь. Сюди, ми. Я, ми мешканці цього мікрорайону. цього мікрорайону Я службу, не заводаша. Давайте спочатку контакти. Вони відповіді на всі ваші запитання, але для того, щоб можна прочитати продовжувалася ні в якому а, разі. Да, ні, ні, да, ні, ні, ні. Ми да, зацікавлені да. в тому. Ну я б хотіла відповідь. Хорошо, отримати. Хорошо, давайте тоді обміняємося контактами і відповідаємо на всі питання. Це не на вашу користь. Це не на вашу користь. Ми хотіли послухати відповіді. Вот я его просила на секундочку дать для, на... для моей камеры для кусочек такой репортажа интервью. Он говорит, нет, нет, я пойду с детьми. Все. То есть вопрос в том, что если он сейчас начнется про самовредование рассказывать, он... это на 30 минут, он пропустит а, все мероприятие ну, отдельно, в, любой... в другой атмосфере. Но он же не приехал не на самовредование отвечать. Он приехал с детьми общаться. Ясно. Поэтому ясно. давайте все вот, замена. Оксана, бери все ко... координаты, контакты. Доброе. Ответим давайте это сделаем таким чином. То есть э, ми ж не боїмося, ні камерні чого. Тема детская сьогодні. Парк малишка. Парк «Малышка», ви може чули, якщо це Дніпровський район опікується. С... Так, так. Парк перемога забудовується. Там мають бути тенісні корти, дитячі майданчики. Виписку е... звернення на ім'я Олеся? Особисто Олесю – ні. Почати треба Там звернення. На всі питання ми ответимо. Звернення то. Офіційно заходьте прийомну, обращаєтесь до дівчинки. Офіційне сикитаря. звернення було да. з приводу забудови. Там є е е е будинки, які забудовуються приватними підприємцями. Але ось Станіславович проігнорував це питання. А коли? Це є? було я я е не в, не в січні місяці 2000. Ну, це за всі... Так, а так, свій телефон. Можливо, просто звернення зараз в обробці, а ви думаєте, що проігнорував. Це неправда. так не може бути. <гновити> <гновити> ми будемо пробувати ще. Давайте, мовиш, ми ж совершенно лояльні. Я відповідаю на всі питання. Просто он меня уже ругает, когда я даже на секунду забираю его камере. Он говорит, я приехал на на праздник для детей. У батьків дуже багато у батьків цих детей дуже багато питань щодо. І дитинства, і стану, і тепер як зберегти цей майданчик, було б цікаво, тому що тут це в першу чергу від батьків. От буде якесь звернення, в тому числі взагалі ми ж поставили площадку для вас, для ваших дітей, і ми дожди поми послі її дожди охороняти. Невірно ви повинні прилічки коїта. Ні, ми та поняття. От спочатку самоврядування, а тоді б вже виходили на людей. Люди б на місцевому рівні зверталися до цих будинкових комітетів, до будинків і. Ставили питання, От щодо збереження цього не площадка, Я ще вам не скажу. Ну тут більше 200 підписів мешканців. Більше 200 підписів. Соответственно, 200 чоловік під по детщах. Наверно, же підписи это не просто підписи, это же ответственность. Так, да, согласна, конечно же, да. Поэтому збереження ну, а, ви, а ви з ними про це говорили, що збереження майданчика лежить саме на них. І дивіться, підпис це гарантія того, що кожна людина, яка приходить сюди, яка, яка живе, вона також відповідає майданчик. Mm -hmm. mm -hmm. Ясно. Ну і тут ще таке питання, що це ж мають ставити взагалі жеки, комунальні служби, mm -hmm. а mm -hmm. депутати mm -hmm. мають приймати mm -hmm. закони відповідні, які mm -hmm. то хотілося б почути взагалі, які ви знаєте, які зараз проекти. депутати. А Станіславович в даній ситуації не є депутатом. Дана ситуація є просто. А разве он не остался депутатом Киевсовета? Остался депутатом Киевсовета. Но он в такой серьезной бюджетной комиссии входит, насколько мне известно. Но первое, он фактически не депутат закрепленного Днепровского района. Правильно? Правильно. Он депутат Киевсовета. Когда у нас вот такое законодательство, нету закрепленных депутатов за какими-то отдельными кусками. То есть все, что он это делает, это личная его инициатива. То есть мы должны ему говорить за это спасибо, по сути. Мы пришли сказать спасибо. спасибо. Действительно чудно и здорово. Здесь было такое собачье место. Ну это же не только здесь, это уже у нас да, 50-й счету да. Майданчик, который мы открыли. Вот. Поэтому любые просьбы у нас рассматривают. Если вот вы говорите... Вы пресс-секретарь, да. Пресс-секретарь да, Оксана я руководитель пресс-службы. Ага. Вот, конечно, все хорошо, мы дальше продолжаем сотрудничать. У нас есть серьезная организация э, жильцов, инициативная группа жителей микрорайона, которая добилась Комсомольский, комсомольски, всего Комсомольского, от Киевсовета на Миропольска 39, вот девушка на Юности 6. Вот с нами была женщина, с ребенком пошла, там расплакался. Вот, поэтому э, речь идет о том, что мы, ОСН, орган самоорганизации населения, добились от Киев Совета, и сейчас ОСН через него утверден, э, э, решение, дозвел на створение созданный. Это папа, дедушка. От дозвіл отримали, а тепер треба провести конференцію щодо створення його. І тут блокують і рада ветеранів, і в тому числі від жеків там і все. Тому так ні, Ми на самом деле за ОСН, Ну просто я сама кадета попиталась ну то по в участити і Я поняла, що це дуже сложно організувати, що ми тут процедуру працювати далі. допоможемо провести. Мама поможе провести. Буді якщо там у вас все законно, якщо ходят, ми вам проведемо. Ну не треба ми, ми посприяти, щоб нам не заважали, это буде краще. Ну так я имею в виду ми можем разом. Ну, так, Знаю, наше, це, це, метод. Можемо разом. мы ми актив мікрорайону, зв'язки з кожним будинком є. Є люди, які проти. Пиву. А, а чого? А, а, ну, а що ЖЕК дає? А ЖЕК раду ветеранів спікає на що. І чому ЖЕК, Говорить, не включайтесь, не пішкайте, не заважайте. Наші об'яви були розміщені для всіх парад і зірники зривали. Зирники зривали саме наші. Такі були такі люди, а далі на жаль. Є такі? Ну а, ну а что, что с а, это неправда Черновецкого? это а неправда. Это неправда. В первом Черновецкого, как такового, в 2006-м. А уже два года не в этом флоте. Если бы знаете, не вышел, он вышел. Он остательная единица. Черновецкого совсем уже вообще не существует. Если, Если я преподаватель политологии и социологии, я уже знаю, как это сделать.

мы завтра уже встречаемся и рассказываем, во-первых, а, рада вчера, а... а...", уже никак не может остановиться к Черновецкому, это раз. Во-вторых, я вам скину, <последствия> да. я вы оставите с обращения обращение к Совете Совета Ветеранов, и когда приходят по 15 человек на конференцию, у нас не хватило 4 голоса в для форума для решения по созданию пришли в Казирский Совет Ветеранов, Жеков, э -э районной администрации, и топали ногами 15 человек, бабушек там, которые, так сказать, задали тонну. Что мы не Мы против, против чего? Против самоорганизации. Боятся. Как она вот эти расходки по войне? Против по войне, да. Нет, подружка тоже. Вопрос только в войне, депутаты там еще. Вы же знаете, Инна, что они же и нашим, и вашим всяким разным. Вот что-то интересно. Мы ну, лично им не давали никакой кредитки. Вот как вы думаете, вы могли дать какую-то им кредитку или там черновицкий, если он там существует? Блокировать его Не могут. Я они сейчас расчет...

в я в это не Вообще, вот, так, в вы говорите, абсолютно. что, а что, потому, что вы, вы будете информировать. Зачем? ОСН задается не для информирования в политических. Одна из направлений – информировать. Моя задача – парка малышка, вы знаете. Да, да. Самоценным, не было, мы отстояли вот. и не ходили О том, что этот парк, есть, буквально последняя сессия, приняла решение о том, что весь парк малышка переходит в землю территориальную Мало того, что мы имеем в проект, который, значит, инициируем и добиваемся, чтобы он реализовался. То есть вот, а еще помимо этого, информационного плана, мы рассказываем о вопросе местном организации, о том, что мы будем рассказывать, и в том числе мы будем рассказывать о том, каким образом это будет власть. При этом мы размещаем на ютубе информацию без комментариев, что мы не сами изучали, понимали, что, чего, почему, что, какие деньги, громада имеет право, что это будет. Thank you.

Нет, мы кофе не пьем. Мы так, я, не одна прихожу, я не одна, я на одна не прихожу, я не съеду. вот я прихожу вот, в мире возможностей людей, которые способны у нас 12 человек. Мне, мне, просто интересно с вами поговорить. На самом деле вы зародили во мне очень интересную мысль. Давайте. Запишите мой телефон, и я на вас наберу быстро я, вы знаете, это самое, я вам дам вот такая вот у нас допотопная, это самое, у нас же нет таких средств, у нас нет таких, мы не, мы лучше сами все это будем, все, сейчас, секундочку, язык это назвать а, сложно. Что просто умерло, писать хочу. Я тоже давай правильно два ноля шестер, да Ира Даша я руководитель вот танцевальной то есть на самом деле очень счастно мы мы сами пришли. Ну, понимаете, я же не этим занимаюсь. Я занимаюсь роликами, фильмами, газетами, сайтом, фейсбуком и так далее. я не впервые слышу про вашу грамоту. Поэтому...

Не делаем, но... На нет, нас вопрос не является. Я, я, я приехал. Слушай, все равно. <святки> нет, мы сейчас мы что не мы, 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 мы не могу. Сейчас мы будем говорить, Сейчас мы будем говорить. Сейчас мы но мы будем говорить. Сейчас мы будем говорить.

говорится, добились. Я показываю людям, что можно решение Поэтому еще раз очень ставок на нас будет возвращаться на и это самое Да, вопрос мне, а понравился, мне понравился, мне понравилась ваша работа Не Так а вы где-то на Молочку Мы тогда там снимали передачу а самый красивый балкон, там, где живет э, Кузовутовка, была Людмила Коровна. Знаете? Она живет на Мирупольской сфере. Да, да. Мы там снимали там, на сюжет для вашего национального канала. Там тоже поставили площадку, если вы не знаете. Знаете? Я увидела на этом самом, на Боченко. На, Боченко, на, Боченко, на, Боченко, на Боченко. А там тоже будут праздники. Праздники начинаются с сегодняшнего дня каждые два раза в неделю вторник и четверг. Объезжаем все установленные площадки, и будет там театр. Вот, кстати, вот вы пришли и не пропустили. Там реально офигенное действие для детей. Там выдают пистолеты им водяные. Да мы же были, мы же рядом с мы стояли, мы начинали с того, как а, организовывалось. Мы все видели. Там вообще, ну, видишь, очень здорово. В восторге. Мы такой показали, вот первый показатель был на озере Тельбе. Да. А теперь Креативно, вот... Креативно, и поэтому, конечно же, это здорово, это все, это самое. Ну, и у нас тут в основном работают волонтеры. Вот <плотно> эти все мои ребята, театр, это волонтеры. <плотно> То есть у них работа на лето. <плотно> у нас конечно, существует это долго до выбора. До выбора вот, ну, сейчас начинается активизироваться. Ну, первый годовщина.

Да, потом, есть, мы не дома, это далеко, далеко А, да, вот здесь вот есть этот самый... Э, Ой, это ли мафия, что ли, Ой, это, как это? называется? Как называется такая Там закрылась одна вот, кафе. <laughs> а, а, не не закрытая, но которая сейчас открылась. Да Там какой-то носик. А да баб, но а, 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 арестов... а, арестов... не знаю, ваш... да